Друзья, слава Иисусу Христу, доброго ранку, Господь благий, Господь царюе, ради ему, что Бог дозволяет нам будто разум с вами. Как вы бачите, здесь дуже богато молоде, и мы за находимся в Сибири, Харькова, подворки. И здесь вот, вот, бачите, здесь зал для богослужения. Но в ближайшее время будет построен хороший зал. Уже идет строительство. Павел больше расскажет, что там происходит. И когда там окончен будет зал. Но это молод, приехала из Славянска. Такой же они расскажут, как звати. Но я радию. Я радию, что вы с нами. Я радию, что Славянск – это Украина. Они держат оборону со стороны Донецка. Мы держим оборону со стороны Белграда. И верим в победу. Обовязково будет победа. То, что они раз, зараз они у нас, мы репетируем, как мы будем святковать разом победу с ними. Так что, Боже, благослови. Кажем постоянно Харьков, это Украина. Украина для Господа Иисуса Христа. Радимо, что Бог не залишил нас. Павел, расскажи, пожалуйста, что ты радишь, или не радишь? Радию, радию. хоть и трошки холодновато. В холодновато, бачите, мы одеты. Но, але, надеюсь, да. что до Нового года мы войдем в новую будівлю. Подождите, 26-го у нас будет посвято, же мы... так, 26. Анатолий Николаевич Казачок приедет. Так, приедет. Мы будем руку покладать на пасторское служение тебя. Поэтому до 26-го надо, чтобы все было там. Будем в день и в ночь працювать. Аминь. Поможи, Господи. Друзі, ми зараз хочемо з вами помолитися. Дорогий небесний а, батько, ми дякуємо Тобі, Господь, дякую. за можливість, Господь, що сьогодні, в цей нелегкий час для нашої країни, Господь. Люди приходять до церкви, Господь, і нові дякую. церкви відкриваються, Господь. Дякую. І люди навертаються різного віку до тебе, Господь. Слава тобі! Господь. А, ти достойний слави, ти достойний хвалим, і нехай твоє ім'я буде прославлене і в цьому також дні, і на віки вічні. Амінь. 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 Дуже потужна молитва. Бачите, що так швидко Павел помолився? бо холодно. Холодно, так. Ви пану, побажання для наших слухачів, то що в нас дивиться, якого таке побажання, якого побажання? Ніколи не звертайте уваги на обставини, які вас оточують. Якщо ви будете на них звертати уваги, то у вас ніколи нічого нормального не вийде. Амінь. Ну що молодь. Кожаного крема, скажите, как звать, сколько лет, из Викивы? Меня зовут Виктор, мне 16 лет, я из города Старанска, церковь Новая Жизнь. Аллилуйя. Меня зовут Катя, мне 14 лет, я из Славянска, из церкви Новая Жизнь. Вау. Меня зовут Маша, мне 14 лет, я хожу в церковь Новая Жизнь. Меня зовут Алина, мне 13 лет. Меня зовут Лиля, мне 18 лет, город Славянск, церковь Новая Жизнь. Меня зовут Кира, мне 14 лет, из города Славянск, хожу в церковь Новая Жизнь. Меня зовут Андрей, мне 8 лет, я хожу в церковь Новая Жизнь. Аллилуйя! Меня зовут Лип, мне 13 лет, да я из Славянска, я хожу в церковь на Новая Жизнь. Меня зовут Саша, хожу в церковь Новая Жизнь, я с Меня зовут брат Николай, я на сослужение церкви жизнь» в городе Славянске. И вся эта молодежь, которая приехала, даже уже еще и не молодежь, а так еще подростки, вся эта команда наша, это те люди, которые сейчас служат, прославляют Господа в Славянске в это время, в это непростое время, и большинство из них здесь э, прилепилось к церкви в то время, когда вот э, нашу страну постигла а, эта активная э, война. Это 22-23-24 года. И Господь Бог прилепил э, этих э, подростков, эту молодежь к церкви, э, дает им... Что-то благодать, нести служение, прославлять Его имя. И Слава невзирая Господа. на обстоятельства, которые происходят нынче, церковь живет, церковь славит Господа, церковь э, являет делами, милосердия, помощи окружающему миру, окружающим нас людям, которые оказались не в непростых ситуациях, и через это все. И проповедуется Слово Божье, проповедуется Слово спасения. И многие люди обретают мир с Господом. Многие люди э, укрепляются. И Имя Божье в этих трудных обстоятельствах жизни, оно прославляется через жизнь церкви. И Господь вот позволил нам э, иметь такую возможность быть среди вас, быть Слава. здесь, на Харьковщине. Это для нас большое благословение, ибо через это укрепляется наше братство, э, наше единство да. во Христе, когда да. мы понимаем, что мы не одни где-то там вот, но мы вместе все здесь, на востоке Украины, мы, можно так сказать, тримаемся разом, чтобы нам э, э, бачили э, благословения в нашей жизни чтобы эти благословения, они пришли в нашу жизнь. А как они придут, если мы будем где-то в стороне от жизни общества? И мы, как церковь, открыты к служению. Чем мы являем пример сейчас здесь? Во славу Иисуса Христа. Слава Богу. Аминь. Дякую, брат Николай, молодь. Мы дуже вам дякуем, что вы завертали до нас. И мне очень понравилось, как вы спеваете. Я думаю, что перед тем, как брат Николай помолится за наш край, за нашу неньку, за перемогу, очень важно, чтобы вы разом спевали песню. Будь ласка, какую песню вы приготовили? Давай. Відома нам одна река, бере початок вона біля креста. Відома нам її вода Змиває плями всі від болю міхалуя і потік той, що звідти прибуває, надає сил та серце оживляє благода. ріка, нас Alleluia. поминає вмить. О, о тече ріка благодаті, ріка благодать. Там, там, там переможем над ріхом, лише так, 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 ми в свободі із Христом. І знаю я, Божа ріка мене колись була, брудного знайшла. І знаю я біля Христа, там я отримав шанс на справжнє життя і потік. Той, що звідти прибуває, надає, сил та серце оживляє благода, Ці ріка нас поглинає мить. воу тече ріка, благодаті, ріка, благодаті, ріка, благодаті, жива, вода сміливо можна пірнати і бруд свій змивати там, де л'ється Божа ріка, тож ми там. Там, там переможем над грехом. Лишь так, так, так мы в свободе и с Христом. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Богу! Господу! Аминь, аминь! Аллилуйя! Дорогой наш Господь, Ой, мы благодарим слава! Тебя и славим за великую любовь к нам, ко всем. Господи! Ты изливаешь эту благодать всем нам, благодать своего присутствия, Господи, Бог мой, Ты изливаешь эту благодать при приближении ко всем многим, к себе многих и многих душ, Господи, Бог мой, Ты изливаешь благодать служить, Господи, служить народу Украины, Господи, тем людям, которые оказываются в тяжких и сложных обстоятельствах жизни. Ты изливаешь благодать служить военным да. нашим соотечественникам, которые с оружием в руках защищают нашу страну. Во имя Иисуса Христа, я прошу твоего благословения да. на всех нас. Благословение да, на Церковь да, Божью, да, на Церкви здесь, в Харькове, в да, Харьковщине, Господи, да, да, чтобы сила Духа Святого укрепляла и распространяла евангельскую весть по всей Харьковской области, Господи, Бог мой, чтобы сила Божья укрепляла и благословляла нас служить да, в Донецкой области, Господи. Чтобы между нами было единение братское аминь, аминь. в Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. И чтобы всякое устройство, так. всякое э, э, благословение Твое, оно просто изливалось на всех нас. И являло нам, что Ты любишь нас. Так. В эти непростые времена Ты благословляешь нас, так. подкрепляешь нас, покрываешь нас, защищаешь нас так. и даешь нам все потребное для жизни и благочестия. Ибо Ты, Господь, Отец наш Небесный, во веки веков, и мы Тебе поклоняемся и Тебя славим во веки веков. Аминь. Аминь. Дуже потужно, друзья. Дякую вам еще раз, что вы с нами. И дякую вам, друзья, что вы с нами. Дякую Богу, что с нами. Я зараз хочу, чтобы мы украинской мовой казали славетную молитву. Благодать Господа нашего, Иисуса Христа и Бога Отца, та да единания Святого Духа, хай будет с нами. Аминь. Слава Иисусу.